Для сказки нам нужна декорация. Будем делать деревья.